Не знаю, смогу ли я выиграть, ребят. Смогу ли я выиграть? Ой, что происходит? Что происходит? Вода поднимается, просто поднимается вода. Давай, заскакивай. Есть еще. Последний враг остался, ребятки. Всем привет, ребятки, вы на канале Funny Games TV, меня зовут Максим, и мы продолжаем играть с вами в Drive Ahead, и это летние острова, продолжаем проходить. И у нас 11-я миссия, летний урожай, выиграй игру, ребят. Так, летний урожай, то есть мы с вами комбайнеры, ребятки. Ой, ох, отлично. Отлично, я уж думал, что я проиграю, потому что этот комбайн очень неустойчивый уж, ребятки. Так, давайте сделаем сальтушку. И на, держи, графи Дракуле прям на голову. Аж краб, ты видел крабьи глаза? О, ну это изи, ребят, это изи. 3-0, мы выигрываем, это хорошо. Так, ух ты, смотри, какая миссия. Вот такой карты еще не было, ребятки. А тем временем 4-0. И на, акуля голова. Акули крабсбургер. Да, отлично, 5-0, ребятки. 5-0 выиграли. Это круто. Так, и следующая миссия турбо-черепашки. Выиграй игру, окей. Так, турбо-черепашки? Ох, ничего себе. Вот это да, смотри. Мы на черепашке ходим, на черепашке ниндзя. Вот это круто. На, получай. Ой, ребят, так. На, есть, отлично, 2-0. 2-0 мы ведем, ребятки. Так, и ты видел? Да, давай. Да почему он сильнее-то? Я не понял. В чем прикол? Почему он сильнее? Такого быть-то не должно. Ох, и он мне по кепке прям задевает. Да что ж ты делаешь, а? 2-1, ребят. Так, давай переворачиваемся. А теперь, на! Ох, круто! 3-1. Мы выигрываем 3-1. Отлично, ребятки. Да, давайте по той же схеме. И на! Ох, я просто самонаводящая черепашка. Кто черепашка? Я черепашка. Кто черепашка? Я черепашка. Отлично, я выиграл. Ха-ха. Круто, 5-1. Ух, и твой приз черепаха. Выполни задание турбо-черепахи. Отлично, лето и сталь, 13-я миссия. Разбей голову противнику и... Ух ты ж. Привет, девчулька, на, держи тебе кораблик на голову. Не падал тебе никогда, а вот и упал. Так, ушел от меня телевизор, уйди. Ох, есть, отлично. Нет, ты посмотри, что он делает. Хитрец, обхитрил просто меня, ребят. Вау, я на какой-то маленькой машинке. Эй, гномик, давай, уезжаем, гномик. Отлично, уехали. Ну нет, не переворачивай меня. Ай, давай падаем ему на голову. Есть, он сам себе голову разбивает. 2-1, ребят, сам себе разбил. Ух ты, так, давай, опять у меня здоровая эта махина, опять здоровая эта лодка, убегаем от него. Нет, и разбили себе прям затылком, задели этот лифт какой-то. Ух, ничего себе, вот это у меня машина. Слушайте, так, с такой машиной грех проиграть, ребятки, но я все-таки проигрываю 2-3, а. И посмотри, а вот сейчас вообще у меня маленькая машинка, давайте толкнем этого. Ох, нет, пингвин, что ты наделал, пингвин, как ты мог, а? Как ты мог? Ты же должен был за меня драться, а? На, иди, тони. Ох, нет, красный победил. Вот это да, ребят, это вообще было как-то нечестно. На, держи, ха-ха. Трансформер не мог удержать машину. Слабый трансформер. На, держи, фиолетовая девчуля. Получай по голове, кораблик тебе опять. Ой, вот эта маленькая машинка, как на ней выиграть, ребят? Я не знаю, давайте попробуем в атаке. Есть, отлично, 3-0, а? Ты посмотри, неплохое начало. Ой, на, держи, сразу же, смотри, лодку, ух, голова в голову, смотри, ударилась. Так, ну и все, и заключительный раунд, ребят. И нет, не заключительный, 4-1, а? Я уже думал 5-0, что я выиграю. А вот сейчас нет. А вот сейчас давай повыше поднимемся и прямо на голову. Нет. А вот сейчас на голову. Пингвин, уйди. Да что такое, пингвин, как ты мог, а? Как ты мог так? Я ананасовый какой-то был там, не знаю, человечек. Давай, на, все, есть, отлично. В комбайн его засосал, короче, все. Так, выиграли аквариум, победи 5 врагов. Ух ты, мы под водой, ребятки, мы плаваем под водой. Так, давай победим 5 врагов. Как это сделать, я правда не знаю. Ох, ничего себе, я прям головой залетел в эту мину. Ух ты, это было сложно, ребят. Так, нет. Давай, разгоняемся. На, держи, переворачивайся. Да нет, ну что ж ты делаешь, водолазик, а? Ну надо же перевернуться нормально, а? Не получается у меня нормально перевернуться. Есть.
одного подбиваю. Так, иди сюда, медведь, иди сюда. На, держи еще одного. Так, и пингвин, вот ты меня бесишь больше всех. Ты постоянно не за меня играешь. На, держи. Ой, что такое? Что происходит? Ой, пиво, ребятки, на, есть. Ох, ничего себе, 4 уже подбила, и ты посмотри, а. Ой, ну на такой машинке вообще нереально выиграть, ребятки. Хотя, может быть и реально, не знаю даже. Ой, убегаем. Нет, не в ту сторону. Ох, отлично, есть, еще одного подбил. Нет. Голову не разбивай голову. Ой, есть, я живой. Я живой был почти, результат 3. Как жалко, иди сюда, пингвиненок, иди сюда, бесишь ты меня, пингвин. На, есть, уйди, пингвин. Ух ты, как я от того маленького пингвина убежал, ребят. Давай, убегаем, водолазик, убегаем. Водолазик, давай, помоги, водолазик, помогай. Есть, отлично, еще одному голову разбили, ребят, вернее, даже не я разбил, они сами разбили, они сами себе голову разбивают. На, еще одного пингвина побил. Так, давай, последний. Нет, не последний, еще один, ребят, еще один. На, акула, держи, есть. Еще последний, ребятки, последний вот этот пингвин, разбивай голову, есть, молодец, спасибо тебе, пингвинелок, молодец, сам себе голову разбил, ух ты, круто. Сокровища пиратов, ребят. 15-я миссия. Так, и что здесь? Собрать надо все сокровища? Просто собрать сокровища? Ой, ладно, это вроде бы легко. Ребятки. Так, 6. Нет, это нелегко, уйди. Ох, он мне разбил голову, да что ж ты будешь делать-то, а? Ух ты, гад, ну-ка ушел от меня. Да что такое, пираты, ты посмотри, а. Я хороший пират, а они плохие пираты. Ушел от меня. Нет, только не на голову. На, нет, я ему не задел. Я хотел задеть его. На, есть, одного пирата уничтожили, ребят. Давайте еще одного пирата попробуем уничтожить. Мячик, уйди, пожалуйста, с трассы. Уйди, пират, уйди. Есть, одного пирата разбил, второго тоже разбивай. Мячик, уходи, мячик. Есть, отлично. Так, делаем сальтушку. Мячик, да что ж ты делаешь, мячик? 4 кубка я собрал, и посмотри, мячик мне в голову расшиб, а. Все, я понял, давайте вот так будем, вот так. Хоп, сюда. Отлично, делаем сальтушку, теперь сюда. На, есть одному пирату по голове заехали, и мячик опять, а. Надо этот мячик с уровня, ребят, выкинуть как-то подальше, а. Потому что этот мячик вот мешает вечно. Ушел мячик. Ушел. Есть, отлично, я его выкинул с уровня. На, сразу 2 пиратам, плохим этим пиратам на голову. Нет, да что ж такое, а? Ну как тут сделать? Мы уже проходили эти миссии, ребят. Ну почему-то не получается. Уйди, мячик, улетай с трассы, мячик. Улетай, прошу тебя, мячик. Улетай. Ух ты, отлично, как я. Ух, я собираю неплохо. Ушел мячик. Ах, да что такое, пират мне в голову залетел, а. Осталось-то всего 2 кубка собрать, ребят. 2 кубка осталось. Давай, на голову. Нет, на голову не получается. Ладно, вот сейчас. Оп, есть, одного победили пирата. Ребятки, летим. И еще за одним кубком. Уходи, мячик, уйди. Есть. Так, 5, есть, все кубки собрал. Классно, я даже сам не ожидал, ребят. Классно, так, ладно, 16-я, бургерная паника. Выживет в течение 15 секунд. Так, что за бургерная паника? Что тут происходит? Так, ладно, 10. О, коровы летят. Вот это да, вот это реально бургерная паника. Да что такое, корова? Она застряла в земле, я не смог ее отодвинуть даже, ребят. Вот это да, так, ладно, хорошо. Стоим здесь пока. Так, коровы, уйдите, коровы, уйдите, мячик, уйдите, коровы, уйдите, 4, 3, мячик, уйди, мячик, пожалуйста, 1, есть, вы поняли, я понял, почему бургерная, потому что мы на бургеры, и из коровы делают бургеры, ребятки, летняя любовь, победить 4 врагов, ох ты ж. Да, это мы проходили. Я же ему по голове только что заехал, а? Как так-то? Уйди, крабик, на, получай. Мячик, нет. Отлично, он проскочил. Ты видел, только что проскочил. На, есть, и все, последний, ребят. Последний, давай, Петя Петушок. На, держи, есть, отлично, победили. Отлично, это летняя любовь, мы прошли на изи просто. С ветром. Что такое? Я не понял. В чем проблема? Почему вылетела? Как так? Не понял, я вроде бы ничего не нажимал, ребят. С ветром и по дюнам.
Ну вот эту-то миссию мы точно проходили, ребят, с вами. Это точно у нас была. Да как и вот это вот про летнюю любовь, мы тоже проходили ее. Так, давай, побеждать. На, есть, отлично, первая звездочка у нас, ребятки, первая звезда наша. Так, давай, делаем сальтушку. Ой, перелет, ребятки. Вот сейчас. Нет, вот сейчас недолет опять. И, нет, не переворачивай меня. Ах, я сам перевернулся, Сильно стартанул, ребят, у меня баги этот, он скоростной. Давай. Мячик, ну-ка, ты ж за нас, мячик. Нет, убегаем. Крабик, давай, переворачивайся и на голову. Ну, не мне только, не мне, крабик. Есть, отлично, я врезал ему багажником своим. 2-1, ребятки, побеждаем. Давай. На, есть, еще разочек. 3-1. Побеждаем. Так, опять. Делаю сальтушку. И на, 4-1. Ух, это изи. Давай так же, давай по такой же схеме. Давай, подлетай, дружок, подлетай. Уйди, крабик. Нет, давай, ладно, назад отступим. И вперед теперь. Вперед, багажником, бей. Есть, отлично, 4-1. Ой, 5-1, вернее, мы выиграли, ребят. Так, и 19-я миссия. Гонки на пляже. Собери все флажки до истечения времени. Воу, как это сделать? Ничего себе, какой тяжеляк. Так, ладно. Давай, сколько там флажков этих? Давай, быстрее. Уйди, как там тебя, этот кокосик? Ой, назад, нет, вперед. Давай, 4, 3, 2, 1, давай. Ну, едь, ну что ты делаешь? Что за машинка-то такая, Так, ладно, ребятки, собрались. Это просто супер скоростной этот мотоцикл, Давай, мотоцикл, вот, отлично. Давай, есть еще 2 секунды остается, 3, 2. Ах, нет, я голову разбил. Да кокосики эти мешают вечно, Как же они надоели. Давай, мотоцикл. Есть. Так, тут замедляемся, тут ускоряемся. Так, кокосики, не падайте, я прошу вас. Так, тут замедляемся, тут ускоряемся опять. Так, сейчас назад. Ладно, давай вперед. Осталось-то всего... Сколько там флажков, ребятки? Осталось-то всего... Давай, чуть-чуть остается. Чуть-чуть. Нет, ну как так-то? Ну последний флажочек-то остался, Ну давай. Ух, сенсей, Shadow Fight, давай, ты сможешь, ты крутой, я знаю. Ты крутой, ты сможешь. Нет, сенсей, не переворачивайся. Вот, молодец, давай. Есть. Ой, назад. Есть, вперед. Есть. Давай, заезжай, ну, сенсей, давай, чуть-чуть остается, сенсей. Есть, молодец, вот сенсей крутой, вот сенсей молодец, Сенсей рулит. Ух, ребятки, и 20-я миссия, популярное место для рыбалки. Победи 5 врагов. Ох, да, вот это очень тяжелая миссия, я ее помню. Тут вот эта машина, ребят, она очень неуправляемая. Вот это вот, есть. Отлично. Мы плаваем здесь просто. И я не знаю, смогу ли я выиграть, ребят. Ой, что происходит? Вода поднимается, просто поднимается вода. Давай, заскакивай. Есть еще. Последний враг остался, ребятки. Давайте попробуем на пальму. Она вообще не управляется. Давай, едь, плыви, греби, пожалуйста, греби. Давай, есть, он сам себя разбил. Он сам себе разбил голову. Отлично, ребятки, ну все, на сегодня достаточно. Выполнили 10 миссий, еще 10 миссий выполним уже в следующей серии, ребятки. А также у нас еще июльские задания, не забывайте. Июльские задания обязательно мы выполним. Все, ребятки, с вами был Максим, Funny Games TV. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем всего хорошего, ребятки, всем пока.